Я обожаю смотреть на костер. Для меня это самое завораживающее зрелище. Сидя возле камина, мне кажется, что я на берегу реки. Я вспоминаю летние денечки, ночи, когда мы вместе с семьей ночевали в палатке, ездили, путешествовали все лето. Мне нравится слушать огонь. Мне нравится, как трещат дрова. И я чувствую потрескивание в своем сердце. У каждого человека в сердце тоже есть радость и тепло. И когда разгораются искры любви, огня нашей души, когда рядышком наши близкие люди. И этот костер дает тепло и энергию другим людям. И мы пытаемся сохранить этот костер. Но если мы будем стараться разжигать этот костер почаще и не жалеть вот таких вот дров, тогда нам будет хорошо и радостно вместе с другими разными людьми, а не только нашими близкими. И дрова – это усилие, дрова – это открытость, дрова – это чувства и ощущения, те, которые вы не жалеете вкладывать в отношения, в развитие отношений, в развитие самих себя. Я желаю вам тепла сердца, души, и чтобы костер ваш не погасал никогда. И около него грелось много-много людей. И вы могли нести этот свет и любовь дальше. Это так здорово осознавать это и принимать. Да, Джуно? Удачи вам в новом 2013 году.